Это у нас дома так. Замело все, беседку замело. Вообще ничего не видать. Соседний дом почти не видать. Сейчас выйдем на улицу, посмотрим, что. Дорогие подписчики, смотрим. А, это Хабаров, кстати. Южный микрорайон. Вон дома, вообще их не видать. Только огоньки. Вообще это все очень близко. Конец улицы не видно. Смотрим. Ух. Человек исчезает. Просто. Да, нагребло так нагребло. Сейчас поеду забирать жену. Главное, чтобы не замерзнуть и не застрять нигде. А потом хочу в спортзал поехать. Вот так вот. С утра вам еще видео пришлю. Но метель очень сильная в Хабаровске. Такой метели не было, правда, года 3-4 точно здесь. Такая метель была только когда я дом построил в первый год его жизни в этом доме. Это мой дом, кстати. Вот. Ладно. Все замело. Стекла, окна. Все замело.